25 июня – День таможенной службы Украины. В этом году исполнится 21 год. Накануне профессионального праздника в ДК «Металлургов» состоялось торжественное собрание. На мероприятии побывала и наша съемочная группа. Свой профессиональный праздник запорожские таможенники встречают показателями, превышающими прошлогодние результаты на 250 миллионов. С начала года перечислили в госбюджет более 1,6 миллиарда гривен. В масштабах страны таможня тоже поставила рекорд – более 57 миллиардов. Я думаю, что мы не остановимся и будем работать только на благо государства по наполнению бюджета и по упрощению наших и таможенных процедур, и упрощению работы бизнеса. В этом году таможне пришлось трудно, как никогда. Спад металлургии, энергетики и машиностроения сказался на товарообороте и, следовательно, начисления в бюджет. Тем не менее, нашли скрытые резервы и план первого полугодия, считают, будет выполнен. Мы обменимся информацией, мы знаем стан справ, что отбывается в мытной службе, в том числе нас ихние их показники по мобилизации бюджета, по прохождению грузов, по тех проблемам, которые сегодня существуют сейчас. За 21 год в таможне многое изменилось. Вот уже третий кодекс вступил в силу. Но основой этого экономического форпоста, как и раньше, остаются люди. Почти с первых дней на запорожской таможне Виктор Кагал. Профессии учился без отрыва от производства. Считает, сейчас таможня становится ближе к людям. Ну, таможня, конечно, повзрослела значительно. Стала более профессионально, компетентно, грамотно. Изменились приоритеты Канун профессионального праздника награждают особо отличившихся. Знаком почетного таможенника благодарности получают коллективы таможенных постов, а в праздничной концертной программе звучит песня главного кинотаможенника когда-то общей страны.